أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Продолжим с дозволением Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля чтение книги Арбаина Нававия, и мы остановились на середине комментарий ко второму хадису, который привел Хафиз ан-Навави. Это хадис Джибриля. И на прошлом уроке мы разобрали шахада ла иляха илляллах, свидетельство, что нет достойного поклонения помимо Аллаха Субхану ва Тааля. На этом же уроке мы продолжим разбирать арканы, столпы ислама, а затем столпы имана. Баракаллаху фикум. Говорит шейх Абдуль-Мухсин аль-Аббад: «Ва ма'на шахадати анна Мухаммада Расулуллах». Смысл свидетельства, что Мухаммад является посланником Аллаха, говорит, его смысл заключается в том, чтобы человек любил посланника Аллаха саллаллаху алейхи вассаляма превыше всего, превыше всех творений, и чтобы он подчинялся всем его приказам, чтобы он сторонился всех запретов, с которыми пришли посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассаляма, и также, чтобы человек был убежден и подтверждал те истории, с которыми приходит посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассаляма, пускай эти истории будут о прошедших вещах, или же о будущих, или же тех вещах, которые сейчас происходят в действительности. Пускай это мы видим, или же это нам не узреть. И чтобы человек поклонялся Аллаху Субхану ва Тааля в соответствии с тем, с чем пришел посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассаляма, из истины и прямого руководства. И говорит шейх Абдуль-Мухсин аль-Аббад: «Ва ихлясуль амали лиллях, ва аттиба'у ма джа'a бихи Расулуллахи саллаллаху алейхи вассаляма, хуа муктада шахадати ан ла иляха илляллах ва анна Мухаммада Расулуллах». Говорит, и искренность в совершении дел к Аллаху Субхану ва Тааля и следование за тем, с чем пришел посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассаляма, является смыслом шахады ля иляха илляллах и Мухаммад Расулуллах. И поэтому каждый человек, кто хочет приблизиться к Аллаху каким-либо делом, в этом деле должно собраться два условия, говорит шейх Абдуль-Мухсин. Это говорит, чтобы это дело было искренним ради лика Аллаха Субхану ва Тааля. И второе, чтобы это соответствовало сунне посланника Аллаха саллаллаху алейхи вассаляма. Ведь поистине, если какое-то дело потеряет в себе ихлас, то это дело не будет принятым, как это сказал Аллах Субхану ва Тааля: «Вахадимна иля ма амилу мин амалин, фаджа'альнаху хаба'ан мансура». И мы придем в судный день к их делам, которые они совершали, и превратим их в прах, говорит. И также в хадисе, который вывел имам Муслим, хадис Кудси, где Аллах Субхану ва Тааля говорит: «Ана ахна шурака ани ширки». Я не нуждаюсь в сотоварищей, говорит. «Ман амиля амалян ашрака фихи ма'ия гойри тарактуху ва ширкаху». Тот, который совершит какое-то дело и будет предавать сотоварищей в нем, то я оставлю этого человека и его ширк, говорит. А также, если дело потеряет иттиба', то есть следование за посланником Аллаха саллаллаху алейхи вассалям, это дело также будет непринятым, как это сказал посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассаляма в хадисе, который вывели имам Бухари и Муслим: «Ман ахдаса фи амрина хаза ма лейса минху фахуа рад». Тот, который ведет в нашей религии то, что не из нее, то это дело не будет принятым. И в другой версии этого хадиса посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассаляма говорит: «Ман амиля амалян лейса алейхи амруна фахуа рад». Тот, который совершит дело, которое мы не повелевали, или которого нету в нашей религии, то это дело не будет принятым, говорит. Баракаллаху фикум. И этот хадис мы в подробности разберем, иншаллаху тааля, потому что он придет у нас в 40 хадисах. Баракаллаху фикум. И также по поводу намаза и заката, и поста, и паломничества, мы также остановимся детально в хадисе Ибн Умара радийаллаху анху, который придет после этого хадиса. Дальше, продолжая разъяснять этот хадис, говорит шейх Абдуль-Мухсин аль-Аббад: «Каулуху садакта фа'аджибна лаху яс'алуху ва юсаддикуху». Когда Джибриль, алейхиссалату вассалям, после ответа посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, сказал: «Ты правдив?» Говорит Умар: «Фа'аджибна лаху яс'алуху ва юсаддикуху». Мы удивились, он сам спрашивает, а потом подтверждает ответ, говорит. И шейх Абдуль-Мухсин говорит, почему они удивились? Потому что в основном человек, спрашивающий, он невежествен и не знает ответа на вопрос. Но в данном случае он подтвердил ответ посланника Аллаха саллаллаху алейхи вассаляма. Ведь поистине его подтверждение указывает на то, что он знал ответ. И из-за этого все сподвижники удивились его этим словам, говорит. Дальше
Джибриль, алейхиссаляту вассалям, спросил посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, «Фаахбирни аниль иман». Так поведай же мне об имане, о вере. На что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Ан ту'мина билляхи ва малаикатихи ва кутубихи ва русулихи ва льяумил ахир ва ту'мина биль кадри хайрихи ва шаррихи». Он говорит, чтобы ты уверовал в Аллаха, в Его ангелов, в Его книги, в Его посланников, в судный день, и чтобы ты уверовал в предопределение, и благое, и зло приходит от Аллаха, субханаху ва тааля. И этот ответ содержит в себе 6 столпов имана. И первый столб имана – это вера в Аллаха, субханаху ва тааля. И это является основой веры, основой имана. И основой веры во все остальные столпы, говорит. Хорошо? Ведь поистине тот, который не уверует в Аллаха, он не уверует в остальные столпы имана. И иман в Аллаха, вера в Аллаха, субханаху ва тааля, содержит в себе 4 вещи, говорит шейх Абдуль-Мухсин аль-Аббад, хафиза Аллах. Он говорит, это первое, это уверовать в существование Аллаха, субхану ва тааля. Второе, это уверовать в рубубию Аллаха, субхану ва тааля, в Его господство. То есть то, что Аллах, табарак ва тааля, единственный, кто создает, кто оживляет, умерщвляет, кто правит этим миром, кто дает удел и так далее. Или же, как об этом говорят ученые, уединять Аллаха, субхану ва тааля, в Его делах. В делах Аллаха, субхану ва тааля. И третья вещь, это уверовать в улюхию Аллаха, субхану ва тааля, то есть уединять Аллаха, табарак ва тааля, в наших поклонениях, то есть в наших делах, во всех видах поклонения, такие как намаз, закат, дуа, таваккуль, упование, страх, надежда, любовь, ненависть и так далее. И четвертое, это уверовать в прекрасные имена Аллаха, субхану ва тааля, и Его высокие качества. И последнее содержит в себе утверждать Аллаху, субханаху ва тааля, те имена и качества, которыми Он себя описал в книге и в сунне. Без уподобления, без искажения, без представления и без отрицания. Без отрицания. И это является аксамами, то есть видами таухида. И распространилось сомнение в отношении деления таухида на 3 вида. И это сомнение гласит, то, что первый, кто разделил таухид на 3 вида, это Мухаммад ибн Абдуль-Вахаб, или же более точные из них утверждают, что это сделал Ибн Таймия, рахимахуллаху тааля. И до них этого никто не делал. Так они говорят. Но хотелось бы опровергнуть эти слова. Почему? Потому что первый, кто разделил таухид на 3 вида, они предшествовали, то есть их очень много, и они предшествовали Ибн Таймии, и тем более Ибн Абдуль-Вахабу. Хорошо? И сейчас мы зачитаем некоторые слова ученых, в которых они утверждают 3 вида таухида. Хотя и не говорят, что таухид бывает 3 видов и так далее. Да? Как деление не привели, но как каждый по отдельности рубубию, и улюхию, и асмау сифат они утвердили. И первый это имам Абу Ханифа, рахимахуллаху тааля, Ну'ман ибн Сабит, который умер в 150 году по хиджре. Он говорит в своей книге «Фикуль Абсат», на 51 странице, он говорит: «Аллаху юд'a мин а'ля, ла мин асфаль». Он говорит, мы взываем к Аллаху, будучи убеждены, что Он наверху, а не внизу, говорит. «Ли'анна асфаля лейса мин васфи рубубия, валь улюхияти фи шей». Потому что низость не является качествами рубубии, господства, и не является качествами улюхии, божественности, да, или заслуживания поклонения, да. Это говорит имам Абу Ханифа, рахимахуллаху тааля. То есть в этих его словах Абу Ханифы, мы четко видим то, что Абу Ханифа утверждает улю, то есть возвышенность Аллаха субхану ва тааля, что является из таухида асмаи ва сифат, что является из таухида великих имен и прекрасных качеств Аллаха субхану ва тааля. Также он говорит, что асфаль, низость, не является качеством рубубии, господства. Это указывает на таухид рубубию. И говорит, не является из качеств улюхии. И это указывает на таухид улюхию. Баракаллаху фикум. Даже если имам Абу Ханифа не говорит, таухид делится на 3 вида и так далее, однако он утверждает здесь то, что есть такая вещь, как рубубия, есть такая вещь, как улюхия. И эти вещи совсем разные вещи. Хорошо? И также говорит Кади Абу Юсуф аль-Ханафи, рахимахуллаху тааля, который умер в 182 году, который является учеником Абу Ханифы. Как это привели Ибн Манда в своей книге Китабу Таухид с достоверным иснадом, и также Каваму Сунна аль-Асбахани в своей книге Аль-Худжа фи Баяни аль-Махаджа. Он говорит, то есть Абу Юсуф аль-Ханафи, рахимахуллаху тааля, говорит: «Лейсат таухиду бил-кияс». Говорит,
таухид, мы не можем, таухид Аллаха, то есть единобожие, мы не можем утвердить единобожие Аллаха, субханаху ва тааля, киясом, то есть аналогией. Почему? Он говорит: «Алям тасма иля каули Аллахи азза ва джалля фил аят, аллати ясифу биха нафсаху аннаху алимун, кадирун, кавиюн, маликун, ва лям якуль инни алимун ва кадирун ли иллати када». Разве ты не слышал, как Аллах субхану ва тааля говорит в аятах, описывая самого себя, он говорит: алим, знающий, кадир, могущественный, кауи, сильный, обладающий силой, малик, владыка. И он не сказал: я алим, я знающий, или я кадир, я могущественный по причине такой-то. Говорит: фалидалика ла яджузу аль-киясу фи ат-таухид, ва ла ю'рафу илля би асмаихи, ва ла юсафу илля би сифатихи. Говорит: поэтому нельзя употреблять аналогию в единобожие, то есть в утверждение имен и качеств Аллаха субханаху ва тааля. И говорит: и Аллаха мы не познаем только как посредством его имен, и не описываем его только как теми качествами, которые пришли в Коране и Сунне. Смотрите, здесь он утверждает таухид асма ва сифат, да? А также он говорит: лям якулиллаху унзур кейфа ана аль-алим, ва кейфа ана аль-кадир, ва кейфа ана аль-халик, валякин каля унзур кейфа халакту, сумма кал, валлаху халакакум, сумма ятаваффакум, ва каля ва фи анфусикум афаля тубсирун. Он говорит то, что употреблять аналогию в таухиде не разрешается. Почему? Потому что Аллах субхану ва тааля не говорил: как я знающий, как я могущественный, и как я творящий, или как я творец. Однако он сказал: посмотрите, как я творю, и сказал в аяте: «Валлаху халакакум, сумма ятаваффакум». Аллах вас сотворил, а затем он вас умерщвлит. И также он сказал: «Ва фи анфусикум афаля тубсирун», и говорит: в вас самих есть знамения наши, афаля тубсирун, почему вы не взглянете на это? То есть, говорит Абу Юсуф, ай та'алям анна хазил ашья лаха раб. Почему он упоминает свои творения? Чтобы вы поняли, что у этих вещей есть Господь. Ва иннама, это указывает на таухид рубубия. И также говорит: ва иннама далля Аллаху азза ва джалля халькаху би халькихи лия'рифу анна лаха раббан я'будуху ва юти'уху ва ювахидуху. И пояснение: Аллах табарака ва тааля указал своим творениям на свои творения, чтобы они, то есть люди, мы, познали, что у этих творений, у этих вещей есть Господь, которому они должны поклоняться, подчиняться и уединять. Дальше говорит Абу Юсуф: «Ва ю'рафу Аллаху би аятихи ва би халькихи, ва юсафу би сифатихи, ва юсамма би асмаихи, кама васафа фи китабихи, ва бима адда иля аль-хальки расулуху». Он говорит: и Аллаха мы познаем его знамениями, его творениями, описываем его, то есть здесь это рубубия, до этого предшествовал улюхия, и говорит: и описываем его теми качествами, и называем его теми именами, которыми он себя назвал и описал в своей книге, и как это передал творением его посланник, саллаллаху алейхи вассаляма. То есть, если мы заметим, то Абу Юсуф здесь четко разделил между таухидом улюхии, таухидом рубубии и таухидом асма вассифат. И также на деление таухида на 3 вида указал из наших ученых ханафитов Абу Джафар ат-Тахауи, рахимахуллаху тааля, который умер в 321 году. Он же говорит во вступлении к своей акиде ат-Тахауи, в котором он сказал: «Баяну акидати ахли суннати валь джамаа аля мазхаби фукаха иль-милля Аби Ханифа Ну'ман ибн Сабит аль-Куфи, ва Аби Юсуф Яакуб ибн Ибрахим аль-Ансари, ва Аби Абдуллах Мухаммад ибн Хасан аш-Шайбани, ридвануллахи алейхим аджмаин, ва ма я'такидуна мин асли ад-дин, ва ядинуна бихи раббаль аламин». Он говорит, это акида, то есть это послание, которое он пишет в разъяснении вероубеждения ахли сунна валь джамаа на мазхабе факихов религии, говорит, таких как Абу Ханифа Ну'ман ибн Сабит аль-Куфи, Абу Юсуф Яакуб ибн Ибрахим аль-Ансари, Абу Абдуллах Мухаммад ибн Хасан аш-Шайбани, да будет доволен ими Аллах. И это то, в чем они убеждены в основах религии, и то, что они считают религией в отношении Господа миров. В этом вступлении он говорит: «Инна Аллаха вахидун ля шарика лах». Он говорит, поистине Аллах един, нету у него сотоварищей. И это общая основа в таухиде.
в единобожие. Дальше говорит, «Валя шей'a мисляху». И нету ничего подобного ему. Это асма ва сифат. То есть нету ничего подобного ему в его делах, в его качествах, в его именах. И дальше говорит, «Валя шей'a ю'джизуху». И ничто не может обессилить его. То есть это таухид рубубия, господство. То есть он в господстве повелитель всего мира. И нету более сильнее его в этом. Хорошо? И говорит, смотрите, «Валя иляха гайруху». И нету достойного поклонения, кроме него. Это таухид аль-улухия. И также из ученых ханафитов, разъясняя и комментируя эти слова имама Тахауи, говорит Ибн Абиль-Изз аль-Ханафи, рахимахуллаху та'аля, который умер в 792 году по хиджре, он говорит, «Фаттаухиду», то есть это в первом томе, 24 странице, он говорит, «Фаттаухиду ауалюль амри ва ахируху». Таухид, он является первым приказом и последним приказом. «Ани таухид аль-илахия». И я имею в виду под этим таухид аль-илахия, то есть таухид улухия, да? Единобожие в поклонении Аллаха субхану ва тааля. «Фаинна таухида ятадомману салясата анва». Ведь поистине таухид, единобожие, в себе содержит 3 вида, говорит. «Ахадуха аль-каляму фис сифат». Первое – это речь о качествах Аллаха субхану ва тааля. «Вассани», второе – таухид аль-рубубия. Это таухид в господстве Аллаха субханаху ва тааля. «Вабаяну анна Аллаха вахдаху халику кулли шей». И это разъяснение, то, что Аллах субхану ва тааля творец всего сущего. И салис, он говорит, таухидуль илахия, таухид в поклонении. И объясняя таухид илахия, он говорит, «Вахуа истихкакуху субханаху ва тааля ан ю'бада вахдаху ла шарика ла». Говорит, и это объяснение того, что только он один заслуживает поклонения без других сотоварищей. То есть здесь четко Ибн Абиль-Изз аль-Ханафи разделил таухид на 3 вида. Но кто же самый первый, кто произнес то, что таухид бывает 3 видов? Это точно не Мухаммад ибн Абдуль-Вахаб, это точно не Ибн Таймия, но это же Ибн Батта, имам Абу Абдилля Убайдуллах ибн Мухаммад ибн Батта аль-Укбари, который умер в 387 году по хиджре. Ибн Таймия же умер в 728 году, то есть Ибн Батта умер примерно за 4 века до Ибн Таймии. А Мухаммад ибн Абдуль-Вахаб, он умер недавно, в 1201 году по хиджре. Баракаллаху фикум, то есть примерно 2 века назад. А Ибн Батта жил 11 веков тому назад. Он умер в 387 году. Он говорит в своей книге «Аль-Ибана ан шари'ати аль-фиркати наджияти ва буджанабати аль-фирак аль-мазмума». Он говорит, وذلك أن أصل الإيمان بالله الذي يجب على الخلق اعتقاده في إثبات الإيمان به 3 أشياء. Он говорит, основа имана, веры в Аллаха субханаху ва тааля, которая надлежит брать себе в убеждение, 3 вещи, говорит. أحدها أن يعتقد العبد ربانيته ليكون بذلك مباينا لمذهب أهل التعطيل الذين لا يثبتون صانعا. Он говорит, первое, чтобы раб уверовал в господство Аллаха субханаху ва тааля, чтобы тем сам отдалиться от пути безбожников, говорит, которые не утверждают Творца, которые отрицают Творца. Ассани, говорит, второй, ан я'такида вахданиятаху лиякуна мубайна бидалика мазахиба ахли ширк аллазина акарру бисани ва ашраку ма'аху фил ибадати гайраху. Он говорит, второй вид таухида, это чтобы раб был убежден в единстве Аллаха субханаху ва тааля в поклонении, чтобы тем самым отдалиться от путей ахли ширка, от путей многобожия, говорит, которые, то есть ахли ширк, которые утвердили, что есть Творец. Они утверждают, что есть Творец. Но, однако, они придали ему сотоварищей в поклонении. Вассалис, говорит, 3-й вид таухида, он говорит, ан я'такидаху маусуфан биссифат, аллати ла яджузу илля ан якуна маусуфан биха мин аль-илми валь-кудрати валь-хикмати вассаири ма васафа бихи нафсаху фи китабихи. 3-й вид таухида, он говорит, чтобы раб уверовал то, что Аллах описывается теми качествами, которыми он должен быть описан, такие как знание, могущество и мудрость, и другие качества, которыми он себя описал в своей книге.
Баракаллаху фикум. Это говорит Ибн Батта, который умер в 387 году. И тем самым мы поняли то, что сомнение, твердящее, что разделение таухида пришло от Ибн Таймии или же от Мухаммада ибн Абдуль-Вахаба, эти сомнения пустые. И на них нету никаких доводов. Ведь поистине мы видели и прочитали слова имамов ханафитского мазхаба, таких как Абу Ханифа, Кади Абу Юсуф, имам Абу Джафар ат-Тахауи, потом Ибн Абиль-Из аль-Ханафи, в которых они утверждают все виды таухида, рубубия, улюхия, асмау, сифат, и проводят четкую грань между этими тремя видами. И также мы прочитали слова Ибн Батта, который умер в 387 году, и он считается первым, кто разделил таухид. И это не является Ибн Таймия, это не придумал Ибн Таймия и не придумал Мухаммад ибн Абдуль-Вахаб. Баракаллаху фикум. И дальше, объясняя виды таухида, говорит наш шейх Абдуль-Мухсин аль-Аббад: «Вот таухид рубубия – это аль-икрару би аннаху вахидун фи афалихи». Таухид рубубия, таухид в господстве – это чтобы человек утверждал то, что Аллах является единственным в своих делах. И нет у него никаких сотоварищей. Какие дела? Такие как творение, такие как наделение уделом, такие как оживление, умерщвление, такие как управление этим миром. И все, что связано с его господством. Говорит таухид улюхия, таухидуху би афали аль-ибад. Таухид улюхия – это когда люди его уединяют в своем поклонении. В таких видах поклонения, как дуа, страх, надежда, упование, прибегание к помощи, прибегание к защите, жертвоприношение и обет и так далее. Все эти виды поклонения должны посвящаться только единственному Аллаху Субхану ва Тааля и не должны посвящаться никому, кроме Него. Уамма таухиду асма ва сифат, говорит, а что касается таухида асма ва сифат, то есть имен и качеств, он говорит: фаху исбату куллима асбатаху ли нафсихи ва асбатаху лаху расулуху саллаллаху алейхи ва саллама мин аль-асмаи والصفات على وجه يليق بكماله وجلاله. Таухид асма ва сифат — это утверждать все имена и качества, которыми Аллах Субхану ва Тааля описал себя, или же его описал его посланник, саллаллаху алейхи ва салляма, так, как Аллах этого заслуживает, и так, как подобает его величию, говорит. Без такифа, без представления, без отрицания, без искажения и без уподобления, говорит. И также асмау сифат он говорит: «Ватанзиху ан кулли ма ла ялику бихи». И также очищать Аллаха Субхану ва Тааля от всех недостатков, которые не подобают его величию. Как это сказал Аллах Субхану ва Тааля: «Лайса камисли шей, ва хуа ас-сами'уль басир». Нет ничего подобного ему, и он является слышащим и видящим, говорит, да? Баракаллаху фикум. Шейх Абдуль-Мухсин говорит: «Фаджама фи хади аяти байна аль-исбати ва танзих». В этом аяте Аллах собрал между утверждением и между отрицанием. Фаль-исбату фи каулихи, утверждение в его словах, ва хуа ас-сами'уль басир, он является слышащим и видящим. Вот танзих, а очищение или же отрицание в словах Аллаха Субхану ва Тааля: «Лайса камисли шей». Нет ничего подобного ему. Фаляху Субхану ва Тааля сам'ун ла каль асма'. Так у Аллаха есть слух, который не подобен нашему слуху. И басар, есть у него взгляд или видение, которое не похоже на наше видение. И также мы будем говорить во всех остальных именах и качествах Аллаха Субханаху ва Тааля. Теперь он переходит к вере в ангелов. Он говорит: «Аль-иману би аннахум холькум мин холькилля». Что себе содержит вера в ангелов? Он говорит, чтобы человек уверовал в то, что ангелы являются творениями Аллаха Субхану ва Тааля, которые были сотворены из света, как это пришло в Сахихи Муслиме, то, что посланник Аллаха саллаллаху алейхи ва саллям сказал: «Хуликатиль маляикату мин нур». То есть ангелы были сотворены из света. И дальше говорит шейх: «Вахум зау аджнихатин». И у них есть крылья. Они обладают крыльями, как это пришло в начале сури Фатир, и также пришло в хадисах то, что у Джибриля, алейхиссалям, есть 600 крыльев. Баракаллаху фикум. Также их количество, то есть количество ангелов, несчитаемо, очень много. И на это указывают хадисы, в которых говорится то, что дом жизни, который находится в раю, в него заходят каждый день 700 тысяч ангелов, а затем никогда не возвращаются в него. Баракаллаху фикум. И среди ангелов есть, говорит Абдуль-Мухсин, аль-муаккалюна биль-вахи, те, на кого возложили донесение, вахи, откровение. Есть те, на кого возложили дожди, есть те, на кого возложили смерть,
есть те, на кого возложили чрево матерей. И есть те, на которых возложили рай. Есть те, на которых возложили огонь. Есть те, на которых возложили другие обязанности. Хорошо? И все они мустаслимуна мункадуна ли амрилля. И все они неуклонно подчиняются повелениям Аллаха субханаху ва тааля и не ослушаются Аллаха ни в одном из его повелений и выполняют все неуклонно, говорит. И некоторые из ангелов, их имена пришли в книге Сунни, такие как Джибрииль, и Микаиль, и Исрафиль, и Малик, и Мункар, и Накир. И поэтому является обязательным уверовать в те имена ангелов, которые пришли в контекстах Корана и Сунны. И также надо уверовать в их обязательства, которые на них возложено. Баракаллаху фикум. Теперь он переходит к вере в книги Аллаха субханаху ва тааля и в Писании Аллаха субханаху ва тааля. Говорит, вера в книги Аллаха субханаху ва тааля содержит в себе утверждение всех книг, которые Аллах табарака ва тааля не спосылал какому-либо посланнику, алейхиссалату вассалям. И убеждение то, что эти книги являются истиной. И то, что эти книги откровение от Аллаха, неспосланное от Него, и не является творением Аллаха субханаху ва тааля. И то, что в этих книгах они заключают в себе счастье всему человечеству. И тот, который возьмет прямое руководство из этих книг, спасется. А тот, который отвернется от этих книг, он потерпит урон. И некоторые имена этих книг пришли в Коране, а некоторые же имена не были названы. И из тех, которые имена нам известны, это Коран, и Таурат, Инджиль, Забур, и также скрижали Ибрахима, алейхиссалату вассалям, и скрижали Мусы, алейхиссалату вассалям. Баракаллаху фикум. Говорит шейх Абдуль Мухсин: «Вамимма ямтазу бихи аль-Кур'ан аля гайрихи мин аль-кутуби ас-сабика каунуху аль-му'джизата аль-халидата ва такаффалу Аллаху бихифзихи ва саламатуху мин ат-тахриф ва нузулуху мунаджман муфаррака». И отличительные черты Корана, говорит шейх Абдуль Мухсин, которые не были в других книгах, он говорит то, что этот Коран является вечным чудом. И также Аллах табарака ва тааля гарантировал сохранить это Писание. И также гарантировал, что сохранит Коран от искажения. И то, что этот Коран, также отличительная черта Корана, то, что он был ниспослан частями. Теперь он перейдет к вере в посланников. И он говорит, это вера в посланников, это ат-таздику валь-икрару би анна Аллаха астафа мин аль-башари русуля ва анбия яхдуна наса иля аль-хак. Это утвердить то, что, или уверовать то, что Аллах табарака ва тааля избрал из своих творений, из людей, посланников и пророков, которые ведут людей на истину и выводят людей из мраков к свету, как это сказал Аллах табарака ва тааля: Аллаху ястафи мин аль-маляикати русулян ва мин ан-нас. Аллах избирает из ангелов и из людей посланников, говорит, да? Валь-джинну лейса фихим русуль. А джинны, среди них нету посланников. Баль-фихим ан-нузур, говорит. Но среди джиннов есть увещеватели, которые предостерегают свой народ. Почему? Потому что Аллах субхану ва тааля не упомянул то, что среди джиннов есть посланники. И то, что к ним было ниспосланы, или к ним были ниспосланы какие-то книги. Но однако джинны упомянули, что к ним были ниспосланы две книги. Книга Мусы, Моисея, и книга Мухаммада, саллаллаху алейхи вассаляма. «Варрусулю хумул мукаллафуна би иблаги шарои'а унзилят алейхим». И все посланники Аллах возложил на них бремя, чтобы они доносили тот шариат, который был ниспослан до них. Как это Аллах субхану ва тааля сказал: «Валакад арсальна русулюна биль баййинати ва анзальна ма'ахумуль китаба валь мизан», говорит. И мы ниспослали своих посланников с ясными откровениями, говорит. И ниспослали вместе с ними книгу и мизан, и весы. И эти посланники и пророки, они выполнили эту обязанность самым наилучшим и совершенным образом. Баракаллаху фикум. Как это говорит Аллах субхану ва тааля: «Фахаль аля русули илля аль-балагуль мубин». Мы возложили на посланников ясное донесение посланнической миссии, говорит. И говорит имам Зухри, рахимахуллаху тааля: «Мин Аллахи азза ва джалля рисаля». Аллах табарака ва тааля не спосылает рисалю, то есть пророчество, говорит. «Ва аля расулиллахи аль-балаг». А на посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, лежит донесение этой миссии. «Ва алейна таслим». А нам Аллах вменил в обязанность подчиниться этому Писанию.
Баракаллаху фикум. Как это привел имам Бухари в своем Сахихе в книге Таухид. Некоторые посланники, их истории пришли в Коране, а другие из них, их истории не пришли в Коране. Как это Аллах Субхану ва Тааля сказал: «Варусулян кад касаснахум алейка мин кабли, варусулян лам наксусхум алейк». То есть есть такие посланники, о которых мы тебе поведали, о Мухаммад, и есть такие посланники, о которых мы тебе не поведали. «Валладина кусса фил Коране хомсатун ва ишруна», говорит. И имена пророков, которые пришли в Коране, говорит, 25 имен. Дальше говорит шейх Абдуль-Мухсин, то есть переходит к вере в судный день. Он говорит, вера в судный день – это вера в то, что происходит после смерти, которые пришли в контексте Корана и Сунны. Ведь Аллах Табараку ва Тааля сделал нашу жизнь двумя жизнями. Мирскую жизнь и следующую вечную жизнь, говорит. То есть и между ними различает, между этими двумя жизнями различает смерть. Поэтому каждый, кто умер, то наступил его час и наступил его судный день. И он перешел от даруль амаль, то есть от жизни, в котором надо совершать деяния, перешел в даруль джаза. Он перешел в ту жизнь, где ему будут даваться воздаяние за его дела. Баракаллаху фикум. Валь хаяту ба'даль маути хаятан, говорит. И жизнь после смерти, говорит, оно бывает двух видов. Хаятун барзахия. Первая – это загробная жизнь. Вахия ма байналь маути валь ба'с. Это то, что между смертью и воскрешением, говорит. Валь хаятуль барзахия ла я'ламу хакикатаха илля Аллах. И действительность и сущность этой жизни, загробной жизни и жизни после смерти не знает, кроме Аллаха Субханаху ва Тааля. Говорит, وَيَدْخُلُ فِي الْإِيمَانِ بِالْيَوْمِ الْآخِرِ الْإِيمَانُ بِالْبَعْثِ وَالْحَشْرِ وَالشَّفَاعَةِ وَالْحَوْضِ وَالْحِسَابِ وَالْمِيزَانِ وَالصِّرَاطِ وَالْجَنَّةِ وَالنَّارِ وَغَيْرِ ذَلِكَ مِمَّا جَاءَ فِي الْكِتَابِ وَالسُّنَّةِ. Говорит, и заходит веру в судный день, вера в воскрешение и то, что Аллах соберет всех творений в одном месте, и вера в заступничество, вера в колодец посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, вера в расчет, вера в мизан, весы, вера в сирот, то есть мост, который поставлен над огнем, и вера в рай и ад. Все это заходит в веру в судный день, говорит. Дальше он переходит в веру в кадар, веру в предопределение. И это, говорит, вера в то, что Аллах Табараку ва Тааля предопределил все, что будет до судного дня, говорит. И у него есть 4 степени, говорит. Первое, говорит, это знание Аллаха Табараку ва Тааля, то есть предшествующее знание Аллаха Субхану ва Тааля о всем, что произойдет. Второе, это то, что Аллах Табараку ва Тааля записал предопределение и судьбу всех творений до того, как он сотворил небеса и землю за 50 тысяч лет, говорит. И также то, что Аллах Табараку ва Тааля пожелал, чтобы случилось то, что он предопределил. И четвертая степень, это то, что Аллах Табараку ва Тааля сотворил то, что Он предопределил в соответствии Его знаний и в соответствии того, что Он записал. И поэтому является обязательным уверовать во все эти степени веры, да? И то, что дела, которые предопределил Аллах Субхану ва Тааля, они в любом случае произойдут. Поэтому в хадисе пришло: «Ва'алям аннама асабака лам якун лиюхтиака, вама ахтаака лам якун лиюсибака». И знай, то, что тебя постигнет, не обойдет тебя, а то, что обошло тебя, не может тебя постичь. И этот хадис придет, 19 хадис, в этой книге Арбаин ан-Нававия. И на этом мы закончили Аркануль Иман, то есть столпы имана. И на этом, наверное, мы остановимся. Валлаху а'лям, ва саллаллаху аля набийна Мухаммад, ва аля алихи ва асхабихи аджма'ин.